Здравствуйте, друзья! Каждому из нас приходилось многократно кашлять самому, приходилось наблюдать за кашляющими детьми и лечить кашляющих детей. Сегодня мы поговорим о лечении кашля, но не о лечении кашля вообще, а о самых главных правилах лечения. Ну а кроме этого, сегодня вы узнаете. Когда мама кормит ребенка грудью и вдруг прикладывает ручку на лобик и видит, что ручка влажная, то что мама говорит? Потливость головы, потливость головы. Рахит. Какой рахит? Мы кушаем маму, мы едим витамин D, мы гуляем на солнышке. Рахит. Есть нечто, что мы съедаем, оно не содержит ничего вроде как для организма полезного. В неизмененном виде оказывается в горшке, мы аплодируем, ах, какая нужная штука. Поговорим сегодня про клетчатку. Итак, друзья, одна из самых актуальных тем у нас сегодня, то, что волнует каждую маму, кашель, что с ним делать, как ребенку помочь. Давайте попытаемся сегодня в течение очень непродолжительного времени сформулировать самые главные правила лечения кашля. И самое главное правило лечения кашля – это понимание того, что кашель – это не болезнь, а симптом, да? И что самый эффективный способ – это выяснить причину кашля и устранить причину кашля. Давайте представим себе причина кашля, например, аллергия. Вот цветет трава амброзия, а у нас на нее аллергия. Или мы пришли в дом, где бегает кот, на которого у нас аллергия. Как лечить кашель в такой ситуации? Уйти туда, где нет причины кашля, то есть нет аллергена. Это понятно? Молодцы. Или зашли мы в помещение, где накурено. Ну, просто накурено. Не надо кашлять в этом помещении. Да? Надо пойти туда, где не накурено, и кашель тут же пройдет. Другой вопрос. У ребенка насморк. Очень частая ситуация. И как это ни удивительно, но самая частая причина кашля – это сопли в носу, которые текут не столько вперед, сколько назад по задней стенке глотки. И ребенок что делает? Кашляет. Как с этим кашлем бороться? Промыть носик, использовать в крайнем случае сосудосуживающие капли. Не будет слизи в носу, не будет кашля. Поэтому первое правило – устранять причину. Бывают ситуации, когда мы с вами не можем устранить причину кашля. Ну, например, прилетел вирус гриппа, и организму надо ровно 7 дней, как минимум 7 дней, для того, чтобы выработать иммунитет и с этим вирусом разобраться. 7 дней будем кашлять. Но кашлять мы ведь можем с вами по-разному. Можно кашлянуть раз в 15 минут, можно кашлянуть 10 раз в минуту. От чего зависит частота кашля? От того, насколько кашель, запоминаем это слово, продуктивный. Продуктивный кашель – это кашель, который работает, который эффективен. Мы кашляем, потому что в бронхах или в верхних дыхательных путях есть какая-то слизь. Да? Кашель – это способ очистки дыхательных путей от этой самой слизи. Кашлянули – очистили. Или 150 раз кашлянули и очистить не смогли. От чего это зависит? Это зависит, с одной стороны, от количества слизи и от ее качества. Если слизь жидкая, то один раз кашлянули и выкашляли. Если слизь густая, сухая или присохшая к стенке бронха, то что мы будем делать? Кашлять, но очиститься не сможем. А что будет, если мы перестанем кашлять? Ну, например, используем лекарства, которые действуют на центр кашля в мозгах, и кашель отключает. Это приведет к тому, что эта слизь будет что делать? Накапливаться в легких. Кашель – это ведь спасение. Поэтому второе правило звучит так. Кашель – это помощь, это спасение. Надо не устранять кашель, а повышать его эффективность. Это всем понятно? Молодцы. И мы уже теперь знаем, от чего зависит эффективность кашля. Прежде всего, от состояния слизи. Нам надо, чтобы она была какой? Жидкой. Молодцы. Как сделать, чтобы она была жидкой? Как увлажнить слизь? Но прежде всего, как вот в рекламе, не дайте ей засохнуть.
Не дайте ей засохнуть. Для того, чтобы она не засохла, все, кто регулярно ходит в школу доктора Комаровского, знают, что надо реализовать 2 правила. Не дать слизи засохнуть. Первое правило – дышать чистым, прохладным, влажным воздухом. И второе – пить, пить и еще раз пить. То есть на самом деле это главное. Если ребенок много пьет, если в комнате чисто, прохладно, влажно, кашель будет продуктивным, если вы вовремя будете восполнять потери жидкости организмом. Если жарко, если он потеет, если высокая температура, если воздух сухой и горячий, потери жидкости огромные, кашель частый, мокрота сухая, но очень плохо. Какое средство лечения кашля вы от меня ждете, друзья мои? Удивительно, что вы таки ждете. И 90% тех, кто сейчас притаился возле телевизора, они сидят с ручкой и бумажкой и ждут, что сейчас доктор Комаровский назовет волшебную таблетку, которая поможет детям перестать кашлять. И вы, наверное, удивитесь, но с каждым годом ситуация становится все тяжелее и тяжелее. Раньше в нескольких странах существовал строгий запрет на торговлю любыми лекарствами от кашля детям до 2 лет. Теперь уже в куче стран запрет до 4. В последние годы мнение однозначно. Детям до 6 уже лет, до 6 лет лекарства отхаркивающие не назначаются никогда, ни в каком доме в порядке самолечения. Это невозможно. Более того, не только мамам это не рекомендуется, это настоятельно не рекомендуется делать врачам. Эффективность отхаркивающих средств в сравнении с обильным питьем не доказано. Это все должны запомнить. Другой вопрос в том, что нашей маме дать сиропчик 3 раза в день легче, чем влить в него 2 ведра компота. Или хотя бы одно. Да, у нас уже вопросы, да. А ингаляции? Насколько? Ой, замечательная штука. Смотрите, если мокрота сухая, слизь сухая, мы можем ее увлажнить? Можем, если мы на эту мокроту воздействуем воздухом со 100% влажностью. Правда? Конечно, ингаляции эффективны. Остается только выяснить, какие. Например, если ингаляции горячим паром или теплым паром, то под действием теплого пара мокрота может что? Увеличиться в размерах и перекрыть дыхательные пути, если ребенок не сможет ее откашлять. Поэтому теплые ингаляции недопустимы у детей 1-го года жизни, категорически. Самый лучший способ ингаляции – это ванная комната, где мы включили краники, посидели и получили 100% влажность, которой мы подышали. Все. Если же купить современный ингалятор и им дышать, то намного эффективнее не 2 раза в день 15 минут подышать 100% влажностью, а постоянно целый день дышать воздухом с влажностью 60-70%. То есть лучше покупать не ингалятор, а увлажнитель. А если высокой температуры у ребенка нет, то свежий воздух, прогулка на свежем воздухе не менее эффективны для лечения кашля. И многие мамы говорят, на улице не кашляет, стоит зайти в дом, кашляет. Или дома не кашляет, приходит в детский сад, начинает кашлять. Потому что тут мы следим, а там сухо и тепло. Я вам сразу хочу сказать, что на сегодня существует огромная проблема ингаляционной терапии. Ингаляционная терапия требует приобретения ингалятора. Огромное количество людей хочет, чтобы вы приобрели ингалятор. И это главная проблема. И очень часто папе легче купить ингалятор и заставить маму 3 раза ингалировать, чем самому 1 раз с ребенком погулять. Об этом тоже подумайте. Да, еще вопросы. Ну, с ингалятором все понятно. А что по поводу горчичников? И вообще недавно услышала, что эффективно приклеивать горчичники на стопы. Что вы говорите? На самом деле с горчичниками еще понятнее. Если ингаляции в той или иной степени практикуются практически во всех странах мира, то горчичники – это наш местный садизм родительский. Горчичники никакого отношения к лечению кашля не имеют. Куда бы вы их ни поставили, на попу, на спину, на стопы, они не работают. Горчичники – это психотерапия того, кто должен что-то делать. Ребята, 21 век на дворе. Перестаньте заниматься глупостями. Горчичники помогают
только производителям горчишников. Да, вопрос. Доктор, скажите, насколько эффективны массажи при кашле? Вы знаете, эффективны. По крайней мере, когда мокрота плотная и присохшая к стенке бронхов, то постукивание и вообще двигательная активность, они действительно помогают. Вообще при кашле всегда плохо находиться в одном положении тела. Любое движение, перерывистое дыхание, то глубокое, то поверхностное, постукивание, разминание, все это меняет ритм дыхания и, естественно, облегчает. Но ни одним массажем решить эту проблему нельзя. Я еще раз хочу повторить главные правила лечения. Давайте вместе. Правило первое. Устраняем причину, да? Правило второе. Не отключаем кашель, а повышаем его эффективность. Для того, чтобы повысить эффективность, увлажняем мокроту. А для этого дышим правильным воздухом и много пьем. И последнее, о чем хочу сказать. Ребята, одно из самых опасных явлений применительно к детскому кашлю – это табачный дым. Гоните курящих мужиков от кашляющих детей. Правильные выводы сделали? Молодцы. Тогда продолжаем. Ну что, друзья, наша рубрика «Мифы». Сегодня говорим о том, что известно каждому. Если у ребенка потеет голова, это что? Рахит. Да, так говорят врачи и бабушки. Хотя головы потеют часто, а рахит бывает редко. И если голова потеет из-за рахита, то с максимально возможной вероятностью сейчас человек, который довел ребенка до рахита с потливостью головы, вовсе находится не перед телевизором, а где-то в другом месте. Понимаете, друзья мои? Дело в том, что сегодня встретить ребенка с рахитом достаточно сложно. Раньше, когда при отсутствии у мамы молока детей кормили различными разведениями молока коровьего, то был действительно реально критический дефицит витамина D, нарушение обмена кальция, и рахита было полно. По крайней мере, в те далекие-далекие времена, когда доктор Комаровский закончил медицинский институт, рахита было полно. Но по мере того, как медицинская наука научила весь мир пользоваться в отсутствие маминого молока цивилизованными смесями, рахит практически исчез. То есть рахита нет. Хотя, тем не менее, любую потную голову врачи упорно продолжают обзывать рахитом. И здесь, кстати, есть особенности нашего образования, потому что именно в нашей стране программа, по которой учатся студенты мединститутов, изменяется очень медленно. Как раньше учили полгода рахит, так и сейчас полгода учат рахит. Хотя рахита, в общем-то, никто не видит. А что делать с ребенком, который не выпускает из рук смартфон? Вот этому в мединститутах, к сожалению, не учат. А надо бы. Друзья мои, почему у малышей потеет голова? Прежде всего, мы часто об этом говорим. Потовые железы у детей совсем не такие, как у взрослых. Они недоразвиты. Говоря примитивным языком, огромное количество потовых желез просто закрыто и не функционирует. У новорожденного ребенка практически нет способности потеть. Потовые железы не работают. Но по мере роста они открываются, начинают работать. И вот те железы, которые находятся на лбу и на голове, они открываются рано. И очень часто, когда ребенку жарко, он не может пропотеть, потому что нет потовых желез на попе. Не работают, но на голове работают. И поэтому у ребенка потеет голова прежде всего когда? Когда ребенку что? Жарко. Чаще всего очень жарко ребенку бывает по двум причинам. По двум. Когда ему реально некуда девать тепло, ну, например, его закутали, или в жаркой комнате он ест горячую маму. И когда мама кормит ребенка грудью, и вдруг прикладывает ручку на лобик и видит, что ручка влажная, то что мама говорит? Потливость головы, потливость головы. И тут приходит опытный врач, которому полгода и всю оставшуюся жизнь медицинские ученые твердили: потливость головы рахит, потливость головы рахит. Вот, конечно, рахит. Какой рахит? Мы кушаем маму, мы едим витамин D, мы гуляем на солнышке. Рахит.
Если бы потовые железы были распределены равномерно, ну, примерно как у папы, да, то пота было бы немножко здесь, немножко на животе, немножко на попе. Но когда потовые железы не работают нигде, а на голове работают. И голову эту еще и закрыли шапочкой. То какая будет голова? Мокрая. Поэтому главная рекомендация всех педиатров мира. Первое. Если в комнате температура выше 18 градусов, шапочки как явление не существует в принципе. Забудьте это слово, не надо. На что еще я хочу обратить ваше внимание. При рахите есть совершенно конкретные симптомы. При рахите у ребенка имеет место болезненность костей и болезненные спазмы мышц. И ребенок при рахите плачет, орет. Плач, крик – это для ребенка тяжелая работа. И во время плача ребенок что делает? Потеет. Всегда, когда ребенок плачет, ребенок потеет. Особенно, если он плачет в жаркой комнате. Ребенок может с рахитом иметь потливость головы? Конечно же, может. Но ребенок с запором и коликами тоже может иметь потливость головы. Это понятно? Главное. Потливость головы равно рахит – это миф. Теперь и вы об этом знаете. Вопросы есть? Есть. Замечательно. Скажите, доктор, все же нужно ли давать витамин D в зимний период? Конечно, нужно. Главное, чтобы он не был лишним. Если ребенок в зимнее время получает 500 единиц витамина D в сутки, 400-500, то не будет передозировки ни при каких обстоятельствах. Главная сложность использования витамина D – то, что нашей маме очень трудно прочитать то, что написано в инструкции. Понимаете? Мамы путают спиртовые и масляные растворы. Мамы не могут разобраться, сколько витамина D в одной капле. Вам надо, чтобы ребенок получал 400-500 единиц в день. Если в одной капле 1500 единиц, сколько витамина D должен получать ребенок? Одну каплю один раз в 3 дня. Это сложно. Врачи уже боятся вас. Вам назначили 1 каплю раз в 3 дня. Дома семейный совет. Мама и 2 бабушки. Да что это за лечение? Капля раз в 3 дня. Точно что-то перепутали. Нет, надо ж по 1 капле 3 раза в день. А потом кто виноват? И думаешь, господи, когда там столько бабушек, да сидите вы без вашего витамина D. Это понятно? Молодцы. Да, еще вопрос. И еще, пожалуйста, скажите, до скольки лет витамин D мы даем ребенку? Вы знаете, сегодня медицинская наука вообще считает, что витамин D пожилому человеку или вашему мужику старше 40 даже нужнее, чем 2-летнему ребенку. Потому что оказалось, что именно за последние годы у витамина D открыли очень много новых функций. Это и профилактика атеросклероза, и связь уровня витамина D с рядом онкологических болезней. Поэтому сегодня за витамином D следят все. Главное, чтобы вы всегда с трудом находите ответ, и вы, и врачи. Нужен ли витамин D конкретному человеку, если он ест и рыбий жир, ну, условно, рыбу жирную, да, и яйца, и масло, где есть витамин D, плюс гуляет на солнце. И зачем же нам принимать? Будет передозировка. Так вот, важно запомнить всем, если вы с утра до ночи гуляете на солнце, если в вашем рационе есть рыба, масло, яйца, и принимаете 400 единиц в день, передозировки не будет. Поэтому, если вы сомневаетесь, надо или не надо, надо. Итак, друзья мои, рахит бывает редко, потливость головы часто, и мы уже все знаем, что в абсолютном большинстве случаев потливость головы не имеет к рахиту никакого отношения. Мы это знаем? Замечательно. Значит, продолжаем. Итак, друзья, наша любимая, самая любимая рубрика про еду. Поговорим сегодня про клетчатку. Ну, для начала давайте попытаемся просто ответить на вопрос, что это такое, чтобы все поняли, о чем идет речь. Клетчатка –
это часть растительных продуктов, растительных, то есть сразу говорю, в молоке, в яйцах и в мясе никакой клетчатки нет. Клетчатка – это та часть растительных продуктов, которая не переваривается. Ну вот вообще. Вот нет у нас в организме ферментов, которые могут клетчатку расщепить и усвоить. Это понятно? Вот клетчатка, которую мы съели, где она будет потом? Она будет в горшке, товарищи. Слово «горшок», я вижу, вызывает положительные эмоции. Тем не менее, есть нечто, что мы съедаем. Оно не содержит ничего вроде как для организма полезного. В неизмененном виде оказывается в горшке. Мы аплодируем, ах, какая нужная штука. И действительно, смотрите, ребенок, ну вот первого года жизни, ну первые полгода ребенок уж точно вообще не видит никакого намека на клетчатку, потому что ничего растительного он не ест. В мамином молоке или в любой молочной смеси клетчатки как таковой нет вообще, да? И при этом ребенок утраивает вес, растет, прекрасно себя чувствует и живет без клетчатки припеваючи. Так нужна нам клетчатка, товарищи? А она, оказывается, нужна. Оказывается, клетчатка – это фактически естественное слабительное. Потому что, чтобы нормально сходить на горшок, надо, чтобы было чем сходить на горшок. Если есть то, что переваривается и усваивается, то ходить на горшок, ну, очень сложно. И неудивительно, что наши дети любят те продукты, которые прекрасно и почти полностью усваиваются. И у огромного количества детей запор чуть ли не самая главная проблема. И решение проблемы запора, оно фактически базируется на том, что ребенок должен получать клетчатку. Что такое клетчатка? Где клетчатки много? Ну, для того, чтобы ответить на этот вопрос, проще всего представить себе, что вы взяли некий пищевой продукт, и опустили его в воду. И смотрите, будет он набухать, увеличиваться в объеме или нет. Если некий продукт в воде не изменяется, значит там клетчатки очень много. Ну, условно говоря, возьмите морковку, положили в воду и смотрим на нее. Она там как лежала, так и лежит. Вот там много клетчатки. Это замечательно. То есть к чему я все это вам говорю? Если ребенок ест морковку, он ест большое количество клетчатки. Клетчатка фактически это прекрасный способ очистки кишечника. Клетчатка тянет на себя, другим словом, сорбирует всякие яды, токсины, все, что организму не надо. Не дает накапливаться калу, каловым массам. Более активно сокращается кишечник, все это вовремя из организма выходит. И для того, чтобы проще всего решить проблему запора, надо просто обеспечить ребенка или себя достаточным количеством клетчатки. Что такое достаточное количество? Ну вот если у вас такой вопрос, хватит ли нам, то представьте себе цифру 5. Вот если человек в день ест 5 средних овощей и фруктов, 5 средних овощей, да? 2 морковочки, 2 яблочка и 1 апельсин, он получает достаточное количество клетчатки. Хотя клетчатки много и в бобовых, и в крупах, и в хлебе, но из цельного зерна. Опять-таки в пшенице больше клетчатки, чем в рисе, например, и так далее. Но главное, на что я хочу обратить ваше внимание. Очень часто мы стремимся дать нашим детям все очень мягенькое, все очень легко усвояемое. И думаем, что таким образом делаем им хорошо. Хотя на самом деле ваш ребенок должен видеть, как взрослые едят клетчатку, что это культ в семье, это раз. И ребенок должен это есть, чтобы своевременно очищать кишечник. Но что вы должны понимать? Клетчатка, которая не усваивается, конечно же, создает ощущение сытости. Сытости. Если мы хотим похудеть, то клетчатка, лучше не придумаешь. Папе, который худеет, перед сном 2 вот таких морковки, жизнь наладилась. Понимаете? Как правило, мамы наши очень редко хотят, чтобы их дети худели. Но если вы увидели у ребенка стремительно растущую попу или щеки, которые видны со стороны спины, то вашему ребенку очень нужна клетчатка. То есть, друзья мои, если мы худеем, клетчатка нужна.
Если мы хотим поправиться, избыток клетчатки может как раз угнетать аппетит. Это понятно? Замечательно. Все тут на самом деле просто. Для детей это фактически решение проблемы запора. Для взрослых, которые едят всякую гадость, клетчатка намного нужнее, потому что чистит кишечник, помогает предотвратить геморрой, запоры, снижает уровень холестерина в крови. То есть, на самом деле, взрослым клетчатка даже, пожалуй, нужнее, чем детям, да? Тем не менее, лишать детей клетчатки неправильно. Знаете, когда вы чаще всего лишаете детей клетчатки? Когда вы начинаете чистить овощи и фрукты, которые можно не чистить. То есть, на самом деле, яблочная кожура – это очень здорово. И возьмите за правило, если кожура съедобная, не лишайте детей этого. Тот факт, что вы обнаружили в горшке непереваренную шкурку от яблока, не говорит о том, что организм вашего ребенка пострадал. Нет, он очистился. Но самое страшное, я просто сталкивался с этим, наверное, сотни раз, когда в кабинет к доктору врывается мама с бумажкой, на которой сверху написано «анализ кала», и там написано «неперевариваемая клетчатка». И начинает: «Боже, у нас в организме ничего не переваривается». Ребята, она и должна быть неперевариваемой клетчаткой. Если у вашего ребенка обнаружили в какашках неперевариваемую клетчатку, это говорит о том, что вы нормальная мама, которая в достаточном количестве кормит своего ребенка овощами и фруктами. Молодцы. Да. Уважаемый доктор, скажите, пожалуйста, можно ли ребенку есть много хлеба и печенья? Ну, если у него нормальная попа, умеренных размеров, если он любит хлеб и печенье, почему бы и нет? Другой вопрос в том, что если он ест хлеб и печенье и больше не ест ничего, то это неправильно. Все-таки ребенок должен питаться полноценно и разнообразно. Вы же понимаете, ситуация какая? Нашей маме нельзя говорить «можно», когда мама спрашивает про еду. Потому что если мама спрашивает, можно ли нам много хлеба и печенья, и Комаровский сказал «можно», мама с криком «yes» будет кормить ребенка только хлебом и печеньем и рассказывать, что Комаровский разрешил. Если ребенок раз в день съел печенье вместе с творожком, если он каждую еду, каждый прием пищи получает кусочек хлеба, это совершенно нормально. Более того, если у ребенка нет проблем со здоровьем, значит, вы кормите его совершенно правильно. Да? Поэтому главный вопрос не в том, сколько он ест хлеба. Главный вопрос в том, сколько он ест всего остального. Второй вопрос. Если мама может покупать ребенку не просто хлеб, а хлеб, который сделан из цельнозерновой муки, да, то это вот будет здорово, это будет полезно. Вы там сохраните очень ценную клетчатку. Главное, друзья мои, клетчатка нужна. Целесообразность в клетчатке зависит от того, прежде всего, от того, худеете вы, поправляетесь или живете нормально, и от того, с какой регулярностью вы и ваш ребенок ходите на горшок. Правильные выводы сделали, и вы правильно сделали, что сделали правильные выводы, потому что вы постоянные зрители школы доктора Комаровского, и это также значит, что мы встретимся ровно через неделю. Всего вам доброго! Дорогие друзья, прекрасно иметь дело с адекватными, здравомыслящими родителями. Подписывайтесь на наш канал.